Доброго времени суток, дорогие друзья! И сегодня мы будем смотреть, что вам стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что вас побеспокоит и что вас успокоит. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, внимательно послушайте, как вас видят карты Таро того человека, который смотрит. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за донаты, за подписку на канал, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Пусть Вселенная отблагодарит вам. Желаю вам иметь хорошую судьбу. Вот она, карта судьбы, которая вам выпала. То есть сейчас ваша судьба меняется. И вы уходите от каких-то переживаний, от эмоций, от чего-то того, что мешало вам. Возможно, это в личной жизни. И приходите к новым отношениям, к новым партнерским отношениям. Это могут быть партнерские отношения в любви. Новая любовь. Чистая, настоящая. Также в вашей жизни может присутствовать женщина постарше, которая на вас влияет. Это может быть ваша начальница, мама, соседка. Любая женщина, которая может быть врач, прокурор. Любая женщина, которая может повлиять на вас при помощи своего ума. Да, эта женщина очень мудрая. Она желает вас использовать в своих интересах. Но, как говорит карта, что эта женщина сделала так, чтобы вы не могли выйти из своего помещения. И вот у вас кармические отношения с этой женщиной. То есть благодаря ее мыслям вы оказались в состоянии, когда не можете выйти из какого-то помещения. Для некоторых это даже помещение в больницу. То есть эта женщина может врач, а ваше состояние, когда вы не можете выйти из помещения, это состояние, когда вы находитесь в больнице. Но это было. Мы смотрим то, что в вашей жизни было. Было и вот освобождение от плохих мыслей и лечение при помощи воды, и было состояние, когда вы сменили место жительства, переезд. Был у вас человек, с которым вы уже разорвали свои отношения. Это мужчина. Мужчина изобильный, стабильный, возможно, бизнесмен. Этот мужчина, возможно, ваш муж, но, может, уже его нет рядом с вами. Вот. Вы как-то закрываетесь от этой ситуации, закрываетесь от других мужчин. А вас вот ожидает радость и счастье. То есть в данный момент радость и счастье вы можете получать в своей семье от общения со своими любимыми родными людьми. Кто-то вот от общения со своим папой, дедушкой, например. Вот, от общения с мудрым человеком постарше, а кто-то вот от общения со своим бывшим любимым, от общения со своим родственником. Вы сейчас настороженно относитесь ко всем контактам и стараетесь анализировать, кто и что вам хочет в жизнь принести. И поэтому вы находитесь на высоте. То есть вы на высоте, вы защищаете свое положение, но также вы все время находитесь настороже. То есть вы ожидаете от людей их действий и пытаетесь предугадать, чем же эти действия для вас могут обернуться. Вы много работаете с какими-то документами, возможно, новостями, собираете новости, возможно, пишете какой-то роман, возможно, повышаете свою квалификацию. То есть вы с каждым днем становитесь все мудрее. И все, что с вами в жизни происходит сейчас, это по справедливости. Возможно, существует какая-то третья сила, которая пытается причинить вам вред. И вот это еще влияет на ваше самочувствие. Вот, на ваше сердце. Но в основном вы живете в комфорте, возможно, в одиночестве, но вас устраивает состояние ваших дел, вы можете заниматься любимым делом. Также у вас может появиться уже надежда обрести любимого человека и сделать правильный выбор. Вы занимаетесь каким-то делом своих рук, и это дело приносит вам первые результаты. То есть поменялся круг вашего общения,
меняется, и вы уже зарабатываете первые, как говорится, деньги. В личной жизни, возможно, вы до сих пор разочарованы, но вас поддерживает ваша семья. Семья замечательная, изобильная, стабильная. Возможно, в вашей семье несколько поколений, и это ваша радость. И вас поддерживает весь ваш род. То есть вы сейчас уже получаете результаты длительного труда, длительной работы. Возможно, вас ожидают праздники в ближайшее время. И возможность, новые идеи, как заработать, как устроить свой быт, чем заниматься дальше. Вот такая получилась ваша сигнификация. Если вам понравилось, если эта информация касается вас, значит и расклад для вас. А мы сегодня будем смотреть, что вам стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что вас побеспокоит и что вас успокоит. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку на канал. Благодарю за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Благодарю за донаты. Пусть Вселенная отблагодарит вас. Итак, что же вам стучит? Что же вам гремит? И что же вам дверь открывает? Или кто? А стучат к вам какие-то страсти или вредные привычки. То есть сам постучал к вам нечистый. То есть вы будете проверяемы и искушаемы. Следующий жизненный урок – это умение держать себя в руках, умение держать себя в равновесии. Сможете ли вы быть справедливым человеком, если вам будут предлагать всевозможные искушения? Сможете ли вы так поступить, чтобы всем членам вашей семьи было хорошо? Вообще вам стучит радость и счастье. То есть я могу сделать вывод, что вы сможете удержать себя в руках от вредных привычек, от нехороших мыслей и по справедливости, как говорится, испытать радость и счастье от того, что вы находитесь в изобильной, стабильной, гармоничной семье. То есть вас ожидает хорошее времяпрепровождение в вашей семье, но вы также можете быть искушаемы. Что же вам гремит? А гремит какая-то третья сила, которая будет влиять на вас. Возможно, вы попали в треугольник, а возможно, просто сердечко ваше переутомилось уже. То есть вам нужно начать новую жизнь. Новая жизнь – это облегчить себе работу. Не берите, как говорится, дурного в голову, а тяжелого в руки. Освободитесь от какой-то тяжести, начните новую жизнь. Вас ожидает, даже эта карта говорит, побудьте человеком глупым. Лучше быть глупым и здоровым, чем умным и больным. Я по-другому не могу сказать. То есть умерьте свои аппетиты. Вот эта чрезмерная страсть, которая выпадала в предыдущей позиции, то есть это желание материального обогащения, несмотря ни на что, то есть даже уступив своим моральным принципам. Но поймите, что если вы будете слишком много работать, это может привести даже к потере разума, как говорится. Умный человек будет умеренно. Вот выпала карта умеренности. Мудрый человек будет умеренно рассчитывать свои силы, сколько может он поработать, а сколько нужно ему отдыхать. Так что я надеюсь, что меня смотрят мудрые люди. Давайте же посмотрим, что вам двери открывает или кто. А открывает вам двери новости.
новости или встречи с молодыми людьми. Новости по работе могут быть, и переписка возможно, и эти новости могут быть не все хорошие. То есть кто-то, может, затеял с вами войну, хочет потягаться с вами и объяснить, что он очень мудрый человек. Но если вы будете отвечать этому человеку, то вы только потратите жизненные силы зря. В войне не бывает победителей. То есть совет вам какой? У вас прекрасная защита от этого человека. Просто не обращайте внимания на его речи, на его поступки. То есть может быть колкое словцо, колкая мысль. То есть человек попытается вас на вашей работе обидеть, оскорбить. Но будьте защищены. Вот вы предупреждены, значит защищены. Не реагируйте на это. И тогда у вас будет все хорошо. Смотрим дальше. Что же вам или кто на порог ступает? На порог ступает. Кто или что вас побеспокоит? И кто или что вас успокоит? А на порог вступает к вам любовь. Любовь чистая, божественная. И деньги, любовь и деньги. Вы о такой любви даже не мечтали. К вам на порог вступает император, человек, который достиг в жизни многого уже. Человек уважаемый, почитаемый, мощный такой, обладающий энергией и сексуальной энергией, и умом неординарным. То есть человек привык быть победителем, и он мечтает победить вас. Только самое главное вам не пребывать в иллюзиях. То есть если человек появляется в вашей жизни, то вы должны понимать, для чего он появился в вашей жизни, чего он от вас хочет. А человек хочет любви, настоящих партнерских отношений. Будьте готовы принять любовь в свою жизнь, если вам, конечно, это нужно. Что же вас побеспокоит? Вас побеспокоит какая-то тяжелая ситуация, какой-то страх, возможно, болезнь. Это все уже в вашей жизни завершается, но оно еще может быть связано с каким-то бывшим любимым человеком. С тем человеком, с которым отношения у вас уже давно завершены. То есть вы завершили отношения с каким-то человеком, но этот человек из прошлого может вас побеспокоить. Поэтому будьте готовы дать ему надежный ответ. Ну, какой вы ответ дадите, это уже от вас зависит. Но если вы не избавитесь от человека из прошлого, то и будущее, оно как бы подзадержится. Что же вас успокоит? А вас успокоит ситуация какого-то отдыха. Отдыха действительно. Какого? Пока что тайна. Но у вас есть уникальная возможность отдохнуть. И, возможно, кто-то пригласит вас в небольшой населенный пункт на отдых. Возможно, смена места жительства на время или навсегда. Возможно, даже подписание документов и брачного контракта. То есть вот такая удивительная ситуация вас успокоит. То есть, возможно, вы выйдете замуж, если вы женщина, и смените место жительства. То же самое, если вы мужчина, вы также можете определиться и жениться на ком-то, но пока что это еще для вас тайна. То есть есть тайный человек, который присутствует в вашей жизни, с которым вы хотели бы вот соединиться и изменить свою жизнь. Замечательный расклад и замечательная информация. Благодарю вас за внимание. Я думаю, что мы вместе хорошо с вами провели время. Желаю вам добра и процветания. И говорю вам до свидания. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты, делитесь моими видео со своими знакомыми. До новых встреч!